телеканал Миколаїв Представляю программу «Стоп-кадр» в студии Ані Тарашевська. Я краще використати свій талант. Мы поцікавимось в нашій сьогоднішній програмі. і знаймось на що іноді надихають поїздки в маршрутках. Маршрутка хорошо їздить, потому что такой кладезь для актера, персонажей, образов. То, что даровано на Богом, надо холить, лелеять и взращивать, а не разбрасывать себя по мелочам. Ифраим Севелла, великий еврейский писатель, режиссер и актер, говорил, что евреи как навоз, они разбросаны по всему миру, чтобы удобрять все хорошие начинания. Когда они собираются все вместе, получается большая куча говна. Мне 45 лет. Я 40 лет побродил по пустыне, пармав же бросить ягод. Творчая людина завжди спроможна усюду найти джерело для подиху. Ось такой творчей людиною мы и продолжим нашу беседу. Напередодні нового року ми вже зустрічались з нашим сьогоднішнім героєм актором Миколаївського обласного театру Ляльок провідним майстром сцени Константином Гросманом. І він тоді подарував нам справжню новорічну казку. А зараз давайте послухаємо, якими шляхами люди приходять до театру. Я прийшов в театр «Кукол», коли мені було 16 років. Я закончил 10 класс, тогда еще было 10 классов, такое образование было. И после 10 класса, долго не думая, не мудрствуя, а лукаво, я пришел, я занимался тогда в 40-летии октября, был такой дом культуры, уже нет ни октября, ни 40-летия, ни дома культуры. Но он есть теоретически, а практически. И я, я там занимался в кукольном таком детском театре самодеятельном. Я взял куклу, которая мне понравилась, сделал номер, пришел на эту сцену, на эту самую, показал все, что я умею. Конечно, теперь с высоты прошлых лет я понимаю, насколько это угловато все было, насколько это было непрофессионально, но было сумасшедшее желание, сумасшедшее. И, видимо, это тронуло тех, кто на меня смотрел, и меня на свой страх и риск приняли в театр. Тогда меня здесь обтесывали, выравнивали, трамбовали. Ну, в общем, и вот этот поросеночек рос, рос. И выросла такая... Ну, в общем, что выросла, то выросла. Ну, вырос очень симпатичный молодой человек. В прошлом, человек. да. Очень симпатичный <свят> и не. Кстати, ну не скромничайте. Да. Скромность, как говорил великий Михаил Михайлович Поплавский, скромность – кратчайший путь в неизвестность. Ну, он, правда, не говорил, что до него это сказал Марк Аврелий еще, да. Ну, неважно. Все считают, что это сказал Михаил Михайлович ну, пусть, Поплавский. пусть так и будем считать. Да, и будем считать мы. Не будем разрушать... Мифологию. Вот. И дальше потом я ушел в армию, потом я скитался по свету. но раз за два или три я возвращался в театр. И вот последний раз, когда я уже наконец-то окончательно понял, что то, что даровано Богом, надо холить, лелеять и взращивать, а не разбрасывать себя по мелочам. И ну, недавно... Константин, сначала вы немножечко поразбрасывали, да? Ну да, да. Ну, вы знаете... Ифраим Севелла, великий еврейский писатель, режиссер и актер, говорил, что евреи как навоз, они разбросаны по всему миру, чтобы удобрять все хорошие начинания. Когда они собираются все вместе, получается большая куча говна. Да вот. Ну из песни, словно нет, конечно такой, да, нет. Ну, это это же друзья, мои, это же это классик, поэтому да. а мы следуем классике? Я как представитель этого великого народа поудобрялся, что можно было, и вернулся теперь удобрять. Знаешь, я тебе скажу, вот я ездил, помню, я в Германии прожил 8 лет, в России лет 5, в Калмыкии года 2, в общем, везде, где угодно, в Молдавии был, и в Беларуси, в общем, разбазаривал себя направо и налево, и в Киеве пожил тоже, суета сует. И когда последний раз, три года назад, я приехал в Николаев, я прошелся по улицам, и вдруг я почувствовал, мне здесь хорошо дышится, мне здесь так спокойно и легко, Это так что? здорово, да. И я, ну, во-первых, я никогда не был так, таким гиперамбициозным человеком, и я подумал, что, ну, зачем мне вот эти вот э, суета столицы? Ну, уже как бы такой возраст подкрадывается такой, что нужно в конце концов найти себе место. Вот бросить эту кочевую жизнь, вот, Но в конце концов... Мне 45 лет. Я 40 лет побродил по пустыне, порвав уже бросить яко. В принципе, да, 40 лет. Я приехал, пришел в театр. Кто меня здесь знает, из старых, кто работал, из стариков, кто, кто помнит, неподдельно обрадовались. Потому что в театре кукол работают актеры особые. Они если радуются, так они радуются. Они не могут фальшиво это сделать. Они делают это искренне. Если они не радуются, то они не радуются. Мне показалось, что они обрадовались. Вот, и я обрадовался вместе с ними. И мне тут же директор предложила написать заявление. Я долго... Заявление о поступлении в театр. Да. Я очень долго думал, минут 20. Вот. И написал и вернулся. И не жалею ни, ни на минуту. Потому что здесь, в этом театре, ну, если бы не не семья, если бы не дом, и я вот был человеком одиноким, я бы, наверное, тут жил. Тем более, что здесь есть все условия. Спасибо нашей администрации, потому что у нас здесь есть все для, для того, чтобы существовать спокойно. И То так, есть как... жить не только как работая, но даже и жить Нет, как дома. Нет, быт, нам обустроили быт. Мы можем себе приготовить еду, мы можем помыться, мы можем сходить вот... Туда, по... куда нужно сходить. Да, когда приспичивает. И телевизор есть. Ну, в общем, все, все радости же. Интернет. Ну, здесь хорошо, здесь тепло. Тепло. У нас... Светло. У нас свет нет. Везде отключают, а у нас нет. я слава не знаю, богу, Константин. Но у нас же волшебный театр. Да, да. Поэтому, да. Поэтому мы сидим на волшебной усилия сцене, да, да вон смотрите, усилия за нами У нас светло. И тепло. Ну, как-то вот все, все отремонтировано, все, все вылезло. Посмотрите, посмотрите, как все красиво. Все чистенько, аккуратненько. Вечером, когда все уходят, выключается свет, все, все гасит. Очень хорошо ходить по театру, бродить. Здесь такая... Вот говорят, зловещая тишина, а здесь такая добродушная тишина, такая, такая классная тишина, такое спокойствие. И здесь так хорошо, вот, что ну, такой подъем. Я утром, вот есть люди, которые едут на работу. Я же маршрутками езжу на работу. У меня нет персонального автомобиля. Нет Порше, нет Мерседеса. БМВ нет. даже нет, Константин. Нет, даже нет. Вы, телезритель... У меня даже Запорожцы моделька такая маленькая. Вот. И я езжу маршруткой. Ну, во-первых, маршруткой хорошо ездить, потому что такой кладезь для актера, персонажей, образов. Иногда такие образы ездят. То есть можно сказать, что в маршрутке ты получаешь источник вдохновения, Костя? Нет. Ты получаешь готовый образ и выносишь его на сцену. И каждый похож на какой-нибудь персонаж. Каждый. И смотришь, с какой радостью, в кавычках, люди едут на работу. А тут, блин, если бы не вот эти вот 30 минут, которые отделяют от дома, а вот я жил где-то в центре, я не знаю, я бы, наверное, домой приходил. Просто вот лимит транспортных вот этих сообщений, а если бы где-то рядом и пешком я ходил на работу, я бы, наверное, отсюда не уходил. Ну, правда, ну здесь классно. Здесь мастерские есть, а у меня аж руки чешутся что-то сделать, слепить, что-то что склеить, что-то придумать. Мы знаем, что э, ты не только режиссер, не только актер, но еще и ты сам делаешь кукол. Ты мастер. Можно тебя называть мастером? Можно. И... Господа, перед вами мастер. И Маргарита. Э, дело в том, что э, кукол я делаю давно, с детства. Я раньше, наверное, стал делать кукол, научился, а потом уже стал актерствовать. Ну так, по большому счету. Вообще зашибись мальчик и делает кукол вообще мальчишки играют э, машинками нет, и так далее извини есть, что я тебя перепиваю да, но... нет да, есть такая хохма у вас есть пять минут я вам сейчас коротко <с расскажу историю своей жизни вот вот это оно если когда мне исполнилось три года причем я помню я не помню что было вчера что было 40 лет назад я помню хорошо когда мне исполнилось три года мой отец в прошлом году от нас ушел он привез меня где-то был в Москве он водителем работал, где-то был в Москве в какой-то командировке и привез мне куклу Петрушку на руку. И все. Вот это все сразу решило. Я брал стул со спинкой, поворачивал его сиденьем к себе, накидывал какую-то конюху, покрывало. Жили мы скромно, это мягко сказать, потому что мама работала в медицине, уже тогда медицину никто не жаловал. У нас был жилкоп такой, с потолка падала на голову штукатурка, там под... Ремонтировать было бесполезно, потому что к одному месту прикасаешься, в другом падает. У нас был керогаз, То есть для того, чтобы выварить белье, нужно было день потратить, потому что, ну, вот это вот, примус, это, это страшная страшное дело, баллоны эти бесконечные, в общем, это, это ужасно. Рыбу жарили сутки, чтобы пожарить рыбу, ну, вот, так, вот такое, ну, как сейчас. У меня сейчас, мне, чтобы в духовке спечь курицу, на три часа. А в былые времена до этого хватало 20 минут. Мы возвращаемся туда. Да, мы все возвращается да. на круги свои. На круги свои. Да, опять все, мы перейдем вот к этому вот. Ой, Константин. Да, ну, оптимист должен быть с долей пессимизма обязательно. Иначе мы не поймем, к чему стремиться. И вот эта Петрушка, мне я помню, у нее была классная мордаха такая из пластмасса, из той пластмассы, не из этой, а из той, из нашей. Классно, была цветная, хорошо одета. И вот это я показывал. Дедушку и бабушку садил, маму с папой. Брата еще не было тогда. Нет, был, но он был совсем маленький. У нас два с половиной года разница. И я им показывал, что видел, то и пел. Родители увидели. Мне это нравится. Родители просекли, что у них да. сын спасался. Они еще тогда не просекли. Не просекли. Они, ну, им нравилось, что я там не, не бегаю. Придили, по деревьям да? не лазю, шорты не рву, в лужах никого, а занимаюсь куклами. И пошли дальше. Отец привез мне набор. Тогда Московская, мы же тогда с Россией были в хороших отношениях долгое время. И поселок Хлебникова в Московской области был, который занимался, они выпускали театральные костюмы, гримы, шмимы, клей. И, среди прочего, кукол на ручку. А куклы были вообще волшебные. У них была впереди вот леска, за которую если подергаешь, у куклы ротик открывался. И это вообще был предел мечтания. Я был самый я был, можно сказать, кукольный магнат в нашем дворе. А двор этот, типа, а одесский замкнутый круг. То есть, если убегаешь от хулиганов и забегаешь в этот двор, все, тебя убьют. Потому что бежать дальше... Вот это, знаешь, замкнутый круг. Когда один чихает и три этажа спускает, будьте здоровы. Потом, отходя, говорят, чтоб ты сдох. Ну, вот такое, чисто. И там мы пуха вся наша жила, бабушка, дедушка, тетя, дядя. И вот такой еврейский дворик. И там, конечно, всегда спрашивают, вот ты так шутишь, я говорю, да я не шучу, я так разговариваю. Как говорил Жванецкий, у нас в Одессе так может любой еврей, только стесняется. Вот. И я вот этого набрался, вот этого юмора, потому что юмор, они шутили, даже не, сами не понимали, а то они не шутили, они разговаривали, ну, это но так, это, было это жизнь, это так и жизнь. смешно. И вот у меня появилось, у меня был заяц, волк, лиса, медведь, детка, бабка, там, внучка, как, в общем, целый, это можно было комбинировать разные сказки. Дальше потом мне стали потоком дарить всяких игрушек, кукол и так далее. Потом мы переехали на площадь 5, проспект Мира, дом длинный, 48-й, за которым стоит 50-я школа. Я пошел в 50-ю школу, мне исполнилось 7 лет. Тогда еще нормальные люди отдавали нормальных детей в 7 лет в нормальные школы. И вот, и мы все успевали. А сейчас, странно, а сейчас да? да, надо почему-то в 6 лет. Ну ладно. Это тема это для отдельная. другого да. разговора. Это это Райнопуска Вот. И мама меня спросила в первом классе: чем ты хочешь заниматься по жизни? Потому что есть дома культуры, плавание, шахматы, штанги. Все. Какое плавание, какие штанги, куклы. И надо же было, что к моей радости, что тут буквально от моего дома всего ничего, там, два квартала, вот этот дом культуры 40 лет октября, где был вот этот театр кукол, колокольчик которым руководила Богомолова Зоя Григорьевна. Ей сейчас 80 лет, она живет в Израиле, мы до сих пор общаемся, переписываемся. Давай передадим ей привет. У нас в режиме онлайн идет, и я думаю, что она нас сейчас смотрит, Костик. Да? Зоя Григорьевна, вам огромный привет. Она в Израиле жила, сейчас она в Канаду переехала. Ну и в Канаде тоже. Мы достаем ее до Канады. До Канады, да. Умахливые руки длинные, да. И вот она... Ну, о ней я вообще могу говорить как не, не часами, а сутками. Костик, ну давай ближе к, она, тебе. ближе значит, к телу. Да, она собирала, ну, приходили дети, которые у нас было три группы, младшая, средняя, старшая. Мы ставили спектакли, мы репетировали. Она нас учила не только владеть куклой, правильно говорить, петь и так далее, но и доброму отношению. То есть, естественно, человек злой с куклой не выйдет на сцену, естественно. Дисциплинировала, то есть надо было показывать, если плохая отметка, то это было плохо. Значит, приходили пацаны разные. И многие, вот пацаны, да, хулиганы, там, которые там э, с какой-то претензией на какое-то потребление наркотика, курение под забором, тогда, они ради театра бросали это все, потому что им это так нравилось. Представьте, хулиганы какие-то. Но вот девочек, же человек, да, вот физи есть такая наука, физиогномика, когда смотришь на человека и понимаешь, что тюрьма это его родной дом. Вот с такой внешностью ребята, которые бросали это все и бегали также вторник и пятницу на репетицию. И это было здорово. Вот. Но ну, а потом я пришел в этот театр и работал в театре. Потом я въехал в Россию. Но куклы были всегда рядом. Когда я начал делать эти огромные куклы, у меня родился очередной ребенок. Я занимался... Константин, а сколько у вас детей? Четверо. Итак, четверо. четверо. Видите, друзья мои, мастер успевает Можно, все да, и везде. Да. Талантливый человек, талантливый во всем. Так Цуканова говорила, наш режиссер Ирина Альбертовна. Царство и небесное. Вот. И очередной ребенок родился. Но я в Киеве занимался в последнее время тем, что я вел юбилей свадьбы. Я этого терпеть не мог. Но я был вынужден. Но развелось только нашего брата, чтобы было упасть негде яблоку. И, конечно, стало совсем грустно финансово я имею в виду. И тогда я вспомнил, что я могу. На свой страх и риск я сделал куклу. Я просто пришел там в развлекательный центр и сказал, что я отсюда не выйду, пока я не получу предоплату на изготовление такой большой куклы. Ну, видимо, я был убедителен, то, что я туда вышел со 100 долларами в кармане. Я пошел в супермаркет и накупил такое количество продуктов и всякой еды, и припер домой сумки. Оставалось дело за малым, сделать куклу. Ну, в принципе, да. Я ее сделал. Им понравилось, они заказали мне еще несколько штук. Потом я брал, я сделал куклу Шрека среди других кукол, положил ее в большую такую спортивную сумку, положил на плечо, и каждый день я осваивал разные районы Киева. Тогда их было 14, сейчас их сократили до 10, тогда их было 14, и каждый день у меня был новый район. Я приезжал в какой-то микрорайон и ножками по Киеву. Агентство детских праздников, туда там, еще что-то, еще что-то. И вот это я, рекламный агент, рекламные всякие разные, где это может хоть как-то пригодиться, чтобы на, вот это на пальцах. Не... Я просто показывал все, что со мной было. И таким образом я постепенно, постепенно вот этот бизнес создал. Ну и сейчас он вырос до таких международных. Потому что я делаю, ну я не знаю, как сейчас будет так снова. Вы функционер, Константин, вы бизнесмен. Да, жуткий функционер. просто, да. И, Ездите на маршрутке на работу? Да. У меня четверо детей. Бываете, да? Айфоны, планшеты, рюкзаки. вот двоих детей одеть в школу летом этим, ну это серьезно. Но это другая тема тоже. Это пусть район опять же об этом рассказывает. Вот. Ну короче говоря, ну всем должно хватать как бы. Я достаточно такой, достаточно самодостаточный. Мне много не надо, я довольствуюсь малым. Мне надо приходить на работу, быть востребованным на своей работе, возвращаться домой, быть востребованным дома. Все. Это все, что мне надо. И тарелка супа, и как это но еще нужна... миска доброй похлебки. Да, но еще должен быть человек, который сварит эту тарелку супа или миску доброй похлебки. Да, есть у меня жена, очень хорошая Слава Богу. в этот раз. Да, как-то вот все сложилось так хорошо, как этот говорил. Зарплата у меня хорошая, маленькая, но хорошая. Так у меня жена маленькая, но хорошая. И она очень заботливая, она очень толковая такая. Ну, жена, в общем, такая преданная. Вот. Нельзя от нее ничего скрыть. Потому что я как-то тут в театре летом позволил себе потерять сознание и уехать в больницу на скорой помощи. Ну, я думал, что меня там не оставят, решил ее не волновать, я не скажу. Я такой скандал выдержал, сумасшедший дома. Это уже вот. когда вы поправились? Нет, это уже тогда, когда она туда приехала. Нет, я поправился через недели три, потому что, оказывается, очень нехорошая у меня была болезнь. Ну, переутомление повлекло за собой. Но, но это все тоже в театре об этом жить... пускай рассказывает отдел здравоохранения. Костя, то есть в театре все-таки жить небезопасно. Нет, в театре, понимаешь, какая штука? Я всегда говорю вот молодым актерам, да, или там, студентам молодым, я говорю, что. Если актер себя не затрачивает, лучше не надо в театр идти. А затрачивать себя – это значит сокращать себе жизнь. То есть нужно. Вот есть, например, вот таких пару спектаклей, после которых надо полежать, несмотря на то, что они 45-минутные. Я снимаю шляпу перед драматическими актерами, которые три часа это делают. То есть надо себя, вот, вот нельзя просто выйти пустым или, или делать вид, что ты там волнуешь. Нет, надо вот вздрючить нервную систему и делать это по-настоящему. Уже выходить так выходить. Как говорит наш мастер в университете, в который я летом поступил, он говорит должна быть максимальная акция. То есть, если разозлился, так разозлился, если расплакался, так расплакался, если психанул, так психанул, если рассмеялся, так рассмеялся. Это не по маленькому, все по большому, в хорошем смысле слова. Костя, но у вас бывает и по три спектакля, и по четыре играете. Бывает. И что, бывает. и все время вот так вот себя растрачивать? Я считаю, что лучше растрачивать себя на сцене для детей, которых мы воспитываем, чем растрачивать себя по кабакам по публичным домам и на площадях выберите меня и жизнь выбери станет меня, да, выбери меня выбери меня Поэтому я думаю, что лучше вот эта, вот эта растрата, она дорогого стоит. Потому что тут сидят дети, которые мне верят, если я убедителен. И они уже знают, что они не пойдут кошки привязывать консервную банку, вешать собаку на дерево, да? там кидаться в старушку там какими-то глупостями, бить лампочки, писать на домах глупости на свежеотремонтированных, потому что никогда не будет порядка. Дом покрасили, тут же подошли, баллоном написали. Вот эти дети, которые смотрят наши спектакли, у которых нормальные родители водят детей в театр, где сеют разумное, доброе, вечное, они, я уверен, этого делать не будут. Потому что если удается детей на 40 минут оторвать от этих идиотских компьютеров, хотя я понимаю, что без этого жизнь невозможна, но нужно иногда просто вспомнить, что это дети, что они должны прыгать, бегать, смеяться, хлопать, петь, радоваться, то я считаю, что это уже театр стоит не зря на этом месте. Что 40 минут ребенок учится добру. Костя, а сколько лет нашему Николаевскому театру кукол? Он ведь очень и очень уже с хорошей такой большой традицией, и ему лет немало. Немало. Значит, мне 45 Значит, театру 44. У нас еще есть один актер, Валерий Иванович Почерняев, он тоже мастер сцены. Он на год младший театра, а я на год старший театра. То есть в 2015 году нашему театру 45 лет исполняется. 45 лет это и не так уж много, с одной Конечно. стороны. Ну, посмотрите на меня. Я выгляжу на 45 лет? Конечно нет, Константин. 50. Да. выглядите гораздо моложе, вас обманули. Да, да. Вот. пользуясь случаем, я хотел бы призвать родителей вспомнить то, что они родители. И ну, настолько доступный наш театр, он, наверное, доступнее доступных и можно позволить себе хотя бы раз в две недели привести ребенка. И репертуар сумасшедший, обширный от, от от таких детей до детей и подростков. У нас даже есть появился второй спектакль в взрослом репертуаре. То есть для взрослых, совсем для таких взрослых, вот ну, как вот мы. Сергей рисуем. образцов, он же ж у него был театр кукол именно для взрослых. Нет. Нет? Театр кукол вот, э, хочу опять же таки пользуясь случаем, объяснить, что театр кукол ⁇ это театр универсальный. Он не для детей, не для взрослых. Он для, для всех. Для людей, да? Он для всех. Да, для нормальных. Да, да, кстати. Потому что, когда я говорил своим знакомым, что у нас в театре кукол идет спектакль Ханума по пьесе Цагарелли в переводе Рацера Константинова, все говорят, как в детском театре взрослый спектакль это что? Для детей, я говорю, нет. Ну вот, видите... Люди не приучены, взрослый зритель не приучен к тому, что у нас когда-то шел Дон Жуан, в чем шикарный Дон Жуан, и говорили о том, что он лучше, чем у образцов. Ну, мне тогда было 12 лет, а спектакль был для взрослых, я его не видел. Но я видел кукол шикарных. Я еще застал световой занавес, который здесь был, это действительно было достойно. Куклы были потрясающие. Анатолия Прокофьевича Цуканова, нашего главного художника, которого уже с нами нет, который научил меня делать куклы, за что я ему благодарен, всегда буду. И у нас спектакль «Декамерон» для взрослых тоже. Сейчас? Сейчас. Но сейчас он не идет временно, потому что у нас одни актеры ушли, другие пришли, кто-то в декрете, кто-то. И вот они дружно все выйдут из декрета. Мы его обязательно восстановим. Спектакль очень хороший. Мы показывали его на фестивале здесь, Homo Ludens, ну, для наших гостей. А Ханумом уже сыграли, наверное, раз семь или восемь. И даже был здесь консул Грузии и был, были дипломаты грузинские, и был министр культуры здесь, вот здесь они сидели, вот в этом театре. Вот эти все консулы Грузии и, и наш министр культуры, они специально из Одессы приехали посмотреть этот спектакль. Друзья, вы представляете, да. вот мы на каких теплых местах мы сейчас сидим, что вот, Нет, за, мы вот сидим именно Мы сидим напротив здесь. тех теплых да. мест, где сидели посольство. Мы дышим этим воздухом. Да. Это, ну, действительно, это здорово. Спектакль очень хороший. Режиссер Вахтанг Чхаидзе. Он, кстати, Декамерон наставил, и теперь Хануму, замечательный спектакль, очень интересный, яркий, красочный, с юмором. Там столько придумано. И надо прийти и посмотреть. Потому что рассказать нельзя. Ну, Лучше один раз да. увидеть, да, а то будет как в том анекдоте. Ты что, слышал Шаляпина? Откуда ты знаешь, что он фальшивит и картавит? Нет, я не же мне Брам напел по телефону. Вот это та же будет история. Поэтому интрига запущена, Дальше нужно прийти посмотреть спектакль. Тож, друзі, не будемо гаяти часу, швидко зберемось і вирушимо до Миколаївського обласного театру Ляльок, який чекає на кожного з вас. А сьогодні ми з вами зустрічались з актором Миколаївського обласного театру Ляльок, провідним майстром сцени Константином Гросманом. Щодень завтрашній нам готує, почуємо зараз. Я. Пані Тарашевське, прощаюсь з вами. На все добре. 19 січня хрещення Господнє, святе водохреще. Якщо зоряна ніч, на врожай гривів і ягід, коли під час освячення води йде сніг, добре роїтимуться бджоли і на хороші хліби.